Кто должен содержать Донбасс, кто должен его кормить? Должна ли Украина возобновлять выплаты на э, оккупированных территориях? Это предмет довольно-таки оживленной дискуссии. У нас есть человек, который, позиция которого нам интересна. Это народный депутат Украины Максим Ефимов, э, сам выходит из Донбасса, э, урожей из Краматорска. Доброе утро, э, Максим Здравствуйте. Викторович. Спасибо, Здравствуйте, что нашли время. Здравствуйте. Марк. Так, кто должен кормить Донбасс? Вы знаете, я, если говорить, отвечать на вопрос, да или нет, быть или не быть Донбасса, то и насколько он важен для Украины, то я скажу, что однозначно важен. Если сегодня посмотреть на показатели, то в 2013 году Донбасс был номер один в списке экспортеров из областей в Украине. Киев был на втором месте, Днепропетровск на третьем. В этом году, в 2014 году Донбасс стал третьим с 8,5 миллиардами долларов. При этом нужно понимать, что в то же самое время положительная сальдо внешнеторгового баланса Донецкой области 6 миллиардов долларов. Вы знаете, никто ведь и не подвергает, э, даже если бы он не был экспортером, он все равно должен быть украинским, потому что это украинская территория. Но вопрос в другом. Какой ценой? Вот главный вопрос, который возникает, должна сегодня Украина содержать оккупированные территории Донецкой и Луганской области, или должна это делать Россия? Вот как вы считаете? Знаете, я еще хотел бы все-таки несколько слов сказать по поводу экономических показателей. Понимаете, что курс гривни он не только зависит от Гонтаревой, но еще зависит от сальдовничного торгового баланса. Так вот, в 2014 году, даже с учетом войны, положительная сальда Донбасса была 6 миллиардов долларов, при том, что вся страна с учетом Донбасса дала минус 500 миллионов. Таким образом, в случае отсутствия в Донецкой области, страна получит минус 5 миллиардов, и это мы уже наблюдаем сегодня. Цифры, которые вы приводите, очень важны, безусловно. Но вот если касаться этого вопроса, кто должен содержать Донбасс? Прямой вопрос. Можете дать прямой ответ? А, что значит содержать Донбасс? А, вот сейчас ведется дискуссия относительно того: возобновлять ли социальные выплаты на тех территориях, которые, на которых нет украинского флага? Вот на, как на, вам кажется? На, на, на сегодняшний момент э, Украина обеспечивает социальные выплаты на на для людей, которые перерегистрировались перегрегистрировались. А вот социальных... мы помним, как недавно суд отменял постановление кабмина, которое ограничивало социальные выплаты на территориях подконтрольных боевикам так называемых ДНР, ЛНР. После чего эта дискуссия разразилась с новой силой относительно того, правильно ли ограничивать там жителей оккупированных территорий в получении социальных. Вы как считаете? Я считаю, что действия власти в данном случае достаточно. Оправдано. То да. есть тот, кто переезжает, переезжает тот, кто переезжает, территорию? то должен, то должен получать социальный. Согласен вот. с вами. А вот может ли на ваш взгляд Россия взять Донбасс на свое содержание? Я думаю, что России это не нужно не нужно или не потянет? Нет, она, ей это не нужно. Uh -huh. России это не нужно. На сегодняшний момент та ситуация, та проблема, которая сегодня в Украине есть, с учетом войны на Донбассе, это то, что, на мой взгляд, устраивает Россию. Пан Максим, как раз продолжаю с вашего все У нас было запытание этого привода у глядачей. Если Россия не может содержать Донбасс, зачем ей этот регион? Как вы России нужен Донбасс для того, чтобы поддерживать сложную ситуацию на Украине для того, чтобы поддерживать неопределенную ситуацию, разбалансировать ситуацию на Украине только для этого мы. Да? Вот я помню, было очень популярно мнение э, среди лидеров боевиков, так называемых ДНР и ЛНР, что э, Донбасс э, будет нужен России, она будет заниматься его промышленностью. Но мы же знаем, что в России, например, есть своя металлургическая промышленность, которая сегодня загружена процентов на 40 от возможных мощностей. И на этом основании многие эксперты приходят к выводу, что Донбасс с его промышленным наполнением, единственное, кому он нужен, это Украина, а Россия, он... Донбасс, Донбасс как таковой 4,5 миллиона человек. Mm -hmm. Очень трудолюбивого. Очень с точки зрения профессиональной, подготовленного населения, образованного населения. И это то, что является нашим потенциалом. Кроме того, то, та промышленность, которая существует сегодня в Донбассе, понятно, что это угольные шахты, о которых я уже сказал, которые в большей степени абсолютно не конкурентоспособны по сравнению с угольными шахтами Российской Федерации с тем же Кузбассом и не представляют никакого интереса. Но плодородные земли чернозем, выход к морю. Хорошая, хорошо развитая инфраструктура и, самое главное, 4,5 миллиона хорошего, работоспособного населения, это то, то, что является основой всей ценности Донбасса. И раз такая прекрасная территория, такие прекрасные люди, теоретически Донбасс сам себя обеспечить может? Конечно. Он всегда, если убрать, составляю, повторюсь еще раз, если сегодня убрать из баланса области э, дотации на угольную промышленность, она однозначно сама себя поддерживает и она однозначно сама себя э, кормит. А как вы уважаете, как ментально объединять ось зараз в Донецкой области, вот с и территории но может быть еще у нас какая-то объединяющая идея у нас есть вот как сейчас этих людей разум сводит uh, вы имеете в виду тех людей которые находятся на оккупированной территории и российским телебаченем и такие иншие вот как нас теперь Я думаю, можно думаю, что основным, главным двигателем будет экономическое экономическое развитие не оккупированной части донецкой области то есть сравнение одного мира и другого мира это то что нужно делать то есть нужно создать точки роста на неоккупированной части Донецкой области. Мы же видим сегодня, как, какое количество людей просто переезжают в украинскую часть, потому что там невыносимо жить. И это, это нужно продолжать для того, чтобы люди поняли, что не, не нужно находиться то -то на там. Контрасте. Что -то на, там на контрасте, еще бачила, как развивается, Конечно, на контрасте. Плюс раз... ко всему, я считаю, что сегодня мы должны не, не, говорить о той территории. Там, там остались люди, там остались украинцы, которые по какой-то причине то ли зомбированы, то ли по -по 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 попадают под Уже... пропаганду, так. российскую пропаганду. И мы должны обязательно сделать все для того, чтобы их вернуть назад. Скажите, если, например, Россия перестанет поставлять оружие через границу. Война закончится как? очень быстро, очень быстро, очень быстро. То есть по большому счету это в очередной раз подтверждает тот тезис, что мы не имеем никакой не ни гражданский конфликт, а самое что на есть просто интервенцию. Но.